Учасники змагань, почесні гості, шановні болівальники, я вітаю вас з відкриттям Чемпіонату Державної служби України з надзвичайних ситуацій по легкоатлетичному кросу. Сьогодні гостинна Полтавська земля приймає найсильніших спортсменів з усіх куточків нашої України. І це добре, що в такий складний для держави час. Мы находим возможность проводить эти мирные соревнования. Я желаю вам успехов, новых вражений, новых достижений и новых перемог. Мне, мне очень приятно, уважаемые дорогие спортсмены, уважаемые коллеги, в первую очередь решительно мне от имени главы нашей службы генерала Чечеткина Михаил Александрович поздравить вас с открытием чемпионата, с праздником спорта. Я неоднократно говорил вам, и буду говорить на всех уровнях, что спорт в жизни любого человека имеет очень важное значение. Для работников нашей службы это значение увеличится во много раз, потому что нам приходится сталкиваться каждый день с выполнением очень и очень сложных задач. Сегодня мы на прекрасной спортивной базе, в прекрасном городе Полтава проводим очередные соревнования спартакиады нашей службы. Сегодня мы будем проводить соревнования по атлетическому кроссу. Мне очень приятно отметить, что несмотря ни на какие трудности службе Большое внимание развитию многих видов спорта, потому что в жизни каждого человека спорт имеет важное значение, а для работника нашей службы он имеет вдвойне или в тройне важность, потому что приходится выполнять очень сложные задания, с которыми сталкиваемся по ходу своей службы. В соревнованиях примет участие 20 областей. Мне очень приятно, что сегодня собрались здесь сильнейшие спортсмены нашей службы. И мне приятно отметить тот факт, что в соревнованиях примет участие заслуженный мастер спорта Алишевская Юля, которая представляла нашу страну на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро в прошлом году. Я уверен, что эти соревнования определят сильнейших спортсменов. По итогам этих соревнований мы отберем сборную нашей службы, которая будет защищать честь нашей службе на э, спартакиаде, э, динамиаде и на других различных соревнованиях, которые будут проводиться в Украине. Пять представниц житомирской области Олишевская Юлия Анатольевна. Давай, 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 за Юле, за Юле.

давай, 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 хорошо, молодец, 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 Игорь. Хорошо, молодец, молодец. Давай, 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 За третє загальнокомандне місце Хмельницька область. За друге загальнокомандне місце Одеська область. За перше загальнокомандне місце на п'єдестал запрошується збірна команда Національного університету цивільного захисту України.